Сегодня мы привыкли к цифровой рекламе, но когда-то главным связующим звеном между фильмом и зрителем был бумажный плакат. В пространстве Руин-бара открылась экспозиция оригинальных киноплакатов и собрание режиссера Ибрагима Чкадова. Мы поговорили с ним о том, почему даже в 2026 году важно сохранять архивы и в чем их ценность. Вообще, конечно, киноплакат давно стал такой предметом дизайна и он часто занимает место в интерьере современном. И, собственно говоря, поэтому мне это предложение, которое поступило от Руин-бара, сделать у них такую небольшую экспозицию, это очень небольшая часть моей коллекции, потому что тут и атмосфера, и стены, и все такое в таком дизайне, который как раз на котором будет великолепно смотреться киноплакат. И мне очень важно было, чтобы не цифровые версии, к которым мы привыкли, а была возможность увидеть оригиналы, как это раньше делалось. Хотя бумага, она не всегда очень качественная, очень хрупкая и так далее, но тем и ценнее, собственно говоря, существование вот этих киноплакатов. В советской киноиндустрии существовал четкий маркер, по которому можно было определить статус картины еще до того, как зритель входил в зал. Объемы и разнообразие печатной рекламы напрямую зависели от задач, которые ставило государство перед прокатом. При этом каждый экземпляр становится сейчас уникальным свидетельством эпохи. На фильмы, которые имели или важное идеологическое значение, или же имели хорошие прокатные показатели, на них делали несколько видов афиш и несколько видов плакатов. Это, кстати, касается и «Белого башлыка». «Белый башлык» вообще уникальная тема, и мы почему выставку решили посвятить «Белому башлыку», потому что его выход в прокат 75-76 год, в 75-м премьера, в 76-м большой прокат начался, и поэтому 50 лет исполнилось этому выдающемуся фильму. Для абхазца вообще он имел значение, я даже по детству помню, какое-то вызывало, какая-то гордость была и какая-то, вообще это была мифология, конечно, такая национально-освободительная, даже в условиях Советского Союза. Современным режиссерам для продвижения нужны соцсети и виральные ролики, но когда-то судьбу фильма решали полотна бумаги на стене. Это был главный элемент, потому что не было рилсов, не было там, кинорекламы как таковая она была, но очень неразвитая. Поэтому это был основной фактор рекламы, такого промоушена фильма. Сейчас это, он, конечно, одна из и не самых главных частей. Хотя я, кстати говоря, призываю наших режиссеров, кто здесь снимает фильмы, всегда делать плакаты на свои фильмы. Это в печатной продукции ты оставляешь свой след, грубо говоря, от кино. За 10 лет работы с архивными материалами накопился объем, который физически невозможно уместить в одном зале. Когда-нибудь покажу, я надеюсь, когда будет выставка ретроспективная, вообще посвященному, допустим, советскому и российскому кино, я мечтаю сделать выставку из 100 плакатов, в котором будут представлены все периоды и все жанры. Посетить выставку Ибрагима Чкадова можно до 24 февраля. Вход на выставку свободный, у каждого желающего есть возможность окунуться в историю кинематографа. Арестит Каракасиди, Владимир Капуза, Соня Кубрава, Абаза ТВ.